Здравствуйте, друзья! Мы находимся возле нашего дома и возле нашего пруда. Развели небольшой костерок с детьми. И дети жарят наш домашний хлеб, который становится еще вкуснее, да? Не, у меня немножко подгорел. Подгорел. Мы Вот, Стефан говорит, что они, оказывается, индейцы. Играют сегодня в индейцев. Вон даже такие перепачканные золой уже. Специально у них боевой раскрас. Вот у нас тут Евангелина сидит. Да? Вот. Сегодня у нас 1 мая. И на самом деле для 1 мая и для этого региона, для Псковской области, удивительная погода. Весна ранняя в этом году. Тепло, просто по-летнему тепло. Дети, вот видите, в шортах, в платьишках, футболочках. Абсолютно не холодно. Дует легкий ветерок, приятный. Легкий. И немножко есть ветерок. И что самое вообще прекрасное и замечательное, что нет комаров. Удивительно. Тепло и нет комаров. Летом такого в это время суток, да и вообще в любое время суток не дождешься в нашем регионе. Всегда назойливые кровососы не дают насладиться моментом. И приходится как-то изловчаться, либо одеваться в плотную одежду, либо зажигать дымовушку антикомариную, спираль, или просто прям в дыму костра непосредственно сидеть, иначе сожрут. Ну-ка расскажите, чем мы тут занимаемся-то вообще? В индейцев играем. Чем вы тут занимаетесь? Без меня. Я недавно вышла, а дети уже давно гуляют. Уже вечер, уже вечереет. Мы пытались костер зажечь. Без меня у них не получилось разжечь костер. И вот только дождались меня. Кстати, подбрасываем в костер. Я вот сейчас... А то он у вас скоро прогорит и потухнет. Мне надо хлеб жарится. А у меня уже пожарился. В общем, так проводим сегодня вечер. Приятно. Папа у нас уехал немножко по делам тут в районный центр. А мы развлекаемся, как можем. Вот. Ляльке тоже дали хлеб. Сидит, жует. Довольная. Вот такая вот нынче радующая глаз и душу весна. Зеленая, птички поют, комары не кусают. Мы очень-очень довольны сегодняшним днем. Кстати, сегодня с утра была гроза, были тучи, был гром, дождь и солнце, небольшая такая легкая радуга, полупрозрачная. А потом весь день было уже солнечно, жарко, ну тепло, не жарко, тепло. Очень комфортная температура. И вчера был очень теплый день. Вот эти 2 дня, 30 апреля и 1 мая. Первые, можно сказать, по-настоящему летние дни в этом 2018 году на Псковщине. Вот так вот. Всем передаем большой-большой привет от Овечкиных. Пока-пока.